Мы мучаемся над мелкими, какими-то домашними проблемами. Мы тратим наши мысли и чувства впустую. Мы от рождения смотрим себе под ноги, только под ноги. Нам с детства говорят, смотри себе под ноги, смотри, не упади. Мы умираем, так и не поняв, кто мы, зачем мы здесь. А между тем где-то, глубоко в нас, живет одно стремление. Туда, ввысь, в тот далекий мир.